всем привет кто еще не себе вот такую дуйку то зря не продбал обдуваем трактор почему все Уже трактор обдул, так, ставим диски у таких друзей, переходим на посевку кукурузки. Диски у нас пятерочка, в общем ставим. Так, друзья, если у вас начинает севалка плохо сеять, значит у вас есть дырка, дырка в шланге. Ну, с помощью синяя изоленты все лечится. Это хорошо, что я сыни купил, да? Да. Если вообще нож был нажарный. На... А где ты нож дил? На Форде, наверное, остался. Так вон Форд стоит. Не той. А, ты сегодня не... не, а как ты сегодня открывал мешки? А, сегодня бумажные были. Так, друзья, кукурузка, значит, первый гибрид у нас будет. Это, значит, у нас в дощ кукурузка степова а немає тикетки а вони рознизу. знизу да. компанія Товдощ дощ Скоріше Тов дощ скоріше пішов дощ як то кажуть так кукуруза рам рам 1023 це назва правильно ну так да. Рам 1023. Будет у нас в этом году три гибриды. Зараз, значит, первый. Гарно. Ну, что, Я не рассчитал. Чего? А. Кукурузка гарна. А, надо что разделить, да, вот тут трошечки и ага. да? Ну, в общем, друзья, далее все покажем. кукурузку сеем, значит, предшественник тут у нас уже два года подряд кукурузка. Ну, кукурузу 7 для того, что, во-первых, оно беля двору рядом, ну и по-друге вывести заразиху, так звану, та сорняки. Влаги полно Ну, вот она. Шо, еще одну? пропуск. Ой, боже. Нема. А, ось вона. Короче, глибоченько сидит. Ось, да, вырыв опять. Ну, как глибоченько. Так же само, сантимов 6-7. Так, все, друзья. Будут сходы, все побачим. Ну, все ему дали. Так, главный блогер. Что? Да, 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 да. <laughs> а ножик от компании Elite Select? Ну, конечно, нет. Нет? А шо, что ж? бы что-нибудь бл... подарил. Так, компания Elite Select намек. Срочно ножик выслать. <laughs> я уже, я уже тут передарю. Ладно, дарить мне, а я подарю Сереге. <laughs> а что ты? Клястик бы обрезал бы. Мы с тобой уже обрезали. Не, они правильно обрезали. Ось, дивись, сейчас, сейчас я тебя научу. Ага, ты у меня біля двору уже учил. Ось, дивись, дивись на лицевую сторону и правую сторону обрезай. Вот это. Просто вот так если они, да? если они зашили их правильно, ну, теперь эту сторону, вот эту. за херня? А, вот эту, а ну, эту. Ну, ничего, зашили мы с той стороны. А ну, не я, не не С той стороны ее распечатали. Не надо, уже с той Да, что толку. Разница. А ну, пробуй цю. Вот, собрезай. Короче. <реку> мы с тобой билет ты уже пробовали. Ох, иду я. А ну, за эту, <реку> Не, за эту, за оцю. С той стороны. Короче, хрень. <реку> <реку> Что, хороший дождик прошел, да? Отличный. Да. Отличный, прямо прямо сухо так же. Так, что ты тут, Серега? Две культивации, да, то бы? Что ты? А, две дисковка. Это тут подсушил да. нормально, да? да. Нормально. Стык обещай, что будущее, его немає на. Что, ты там будешь, да? Ножом раз. Да там разрывай-то и все. Так, кукурузка у нас юнкай. Юнкай. Вот это. Высота растений 2,50. Это ты, короче, как зайдешь в массу. Ну, короче, что ты сказал? Если меньше 100, то это последнее видео, да? Ну, походу, это последнее видео. <говорит> Мне вчера один комментарий написал, что Сивалка классная, а трактор хуйня. <свист> Я не знаю, к чему это. <свист> ну, конечно, да. Посуд не будет, да? Да, если... Думаю, да. Ну, красиво, красиво. <свист> Ну, здесь дожди, короче, прошли, дуя холодным. Да, так, так же, что на снег? На три банки рассыпай. Ой, на две банки. Так, короче, полный засыпаем. Три мешка на севалку засыпаем. На две банки делай. Вот так, да. крышки, ну, это самое. Так, может ветерок будет задувать, выбачайте. Так, так, так. Да не, ну влага есть. Думаю, достанем. Влага есть, в принципе, Сергей. Ну да. Надеюсь, достанем. Да, насколько это все по глубине? ну, 7 сантиметров пробыза. Ну, я тебе скажу так, насколько это бы культивация глубина, насколько я посел. Наверное глубоко культивирую.